При производстве инъекционных препаратов или антибиотиков нельзя допускать даже микроскопической утечки. Орбитальный сварочный аппарат Tate обеспечивает полностью герметичные и гладкие сварные соединения. Подходит для трубопроводов в чистых помещениях, CIP с SIP-системах и фармацевтических линиях. С Tate вы получаете контроль, прослеживаемость и уверенность. Обратитесь к нам, и мы поможем оптимизировать ваше производство.